12 апреля 1864 года великий князь Михаил с яхты «Тигр» на Черном море написал военному министру, что он получил донесение из отряда Геймана о разбитии им Убыхского отряда. Главная опасность для сухопутных групп, писал капитан генерального штаба Кутайсов, будет только со стороны ахчепсховцев, псховцев, Аибги и Хамыша. 12 апреля 1957 года бюро ЦК КП Грузии вынужден был рассмотреть вопрос о волнениях в Абхазии. Выход книги грузинского историка Ингороква Георгий Мерчули вызвал тревожные настроения в городах и районах Абхазии. В знак протеста абхазы отказались от участия в декаде абхазской литературы и искусства в Тбилиси, намеченной на апрель 1957 года. 12 апреля 1967 года от имени участников многотысячного пятидневного схода был подписан окончательный вариант письма в ЦК КПСС. В нем выражено возмущение по поводу фальсификации грузинскими учеными вопроса об этногенезе абхазов. По их утверждению, абхазы представляют собой не что иное, как одно из грузинских племен. Эта грузинская теория о происхождении абхазов насаждалась в течение нескольких десятков лет и вызывала справедливое негодование в абхазской среде. И главное, в письме, в частности, отмечалось невозможность нахождения Абхазии на автономных началах в составе Грузинской ССР из-за существовавших политических, экономических и культурных проблем. Это письмо подписали Тамара Шакрыл, Олег Шамба, Шамиль Хаджимба, Михаил Лабахуа, Хараз Чамагуа, Джума Ахуба, Игорь Мархолия и Иван Шулумба. 12 апреля 2003 года президент Владислав Ардзинба в обращении к народу расценил заявление Политсовета общественно-политического движения Амцахара от 3 апреля как призыв к свержению конституционного строя. Вопросы государственного строительства не могут решаться путем сходов на площади, подчеркнул он. Глава абхазского государства не разделил точку зрения общественно-политического движения ветеранов Отечественной войны народа Абхазии 92-93 годов Амцахара о том, что власть действует в условиях правового и политического вакуума. В обращении к народу президент предупреждает о недопустимости низведения политической системы Абхазии до первобытной стадии военной демократии, когда президенты и премьеры будут избираться на сходах и митингах. Это приведет к безвластию, политическому хаосу и потере независимости Абхазии, отметил Владислав Ардзинба. 12 апреля 2012 года задержано 6 человек в рамках расследования по уголовному делу по факту покушения на жизнь президента Республики Абхазия Александра Анкваба. Напомним, что 22 февраля на автотрассе Гудаута-Сухум было совершено покушение на президента Александра Анкваба. В результате обстрела кортежа в районе поселка Дружба Гудаутского района 2 офицеров охраны главы государства Ремзик Цугба и Тенгиз Пандария погибли. 12 апреля 1931 года родился Дмитрий Бигвава, кандидат сельскохозяйственных наук, заслуженный агроном Абхазии. В разные годы работал председателем колхоза Члоу, директором Мыкуского чайного совхоза, секретарем Очимчирского райкома партии, директором Гулерипшского цитрусового совхоза. Результаты работы по изучению важнейших особенностей чайного растения, его потребностей в почвенных и климатических условиях, перспективы чаеводства в Абхазии изложены в 10 печатных работах, в том числе в монографии «Чайное растение и перспективы развития этой культуры». Награжден орденами Ленина, Октябрьской революции, Трудового Красного Знамени и медалями. 12 апреля 1951 года родился Виталий Смыр, герой Абхазии, кавалер ордена Леона, полковник. До грузино-абхазской войны работал в системе органов внутренних дел на разных должностях, в том числе заместителем начальника милиции Гудаутского района. Находясь на этой должности, принимал необходимые меры по защите мирного населения во время трагических июльских событий 1989 года в Сухуме, за что подвергся преследованиям со стороны властей. С начала грузино-абхазской войны участвовал в укреплении оборонительных позиций на реке Гумиста. Ему было поручено сформировать 5-й батальон береговой охраны. Во время мартовской операции получил ранение. В июльской операции 1993 года его бригада выполняла задачу сковать основные силы противника на правом фланге Гумистинского фронта для успешного наступления абхазских войск на левом фланге. В сентябрьской операции бригадой Виталия Смыр были захвачены плацдармы, тем самым обеспечен проход ударных групп. После войны он являлся заместителем министра внутренних дел Республики
Республики Абхазия. Был одним из руководителей антитеррористической операции в Гальском районе. Трагически погиб в автокатастрофе. Его имя присвоено Сухумской милицейской школе. 12 апреля 1952 года родился Леонид Хишба, актер Абхазского государственного драматического театра, первый диктор абхазского телевидения. В разные годы был солистом государственного ансамбля песни и танца Абхазии, директором Гагарской музыкальной школы, филармонии. По мнению критиков, роль мясника в «Самоубийце» Эрдмана раскрыла в нем блестящего комедийного актера. Он создал образы Дорофеевича в спектакле «Гуарабский писарь Бгажба», образ хана в «Золотом осле» Казиева. Хишба также исполнитель партии Элисбара в первой абхазской опере «Аламос» Шведова. В 2009 году Леонид Хишба сыграл главную роль Алибея в одноименном спектакле режиссера Нелли Эшба. 12 апреля 1955 года родился Отари Аршба, российский политик, бизнесмен, ветеран спецслужб, эксперт в сфере безопасности и урегулирования конфликтов, депутат Госдумы Федерального собрания Российской Федерации 4, 5 и 6 созывов, член фракции «Единая Россия». С 2011 года член Думского комитета по гражданскому, уголовному, арбитражному и процессуальному законодательству, первый заместитель руководителя фракции «Единая Россия» в Госдуме, руководитель депутатской группы «Единороссов». В 2008-2011 годах председатель комитета по регламенту и организации работы Государственной Думы, член Генсовета партии «Единая Россия». За последние 10 лет в день 12 апреля самая высокая температура была зафиксирована в 2014 году. Это 18 градусов. Самая же низкая в 2009 – 5 градусов.